Вчера 15 шли в наряд, 14 пришли назад. В одной тарелке борщ остыл, обед был всем бойцам постыл. 14 ложились спать. Была пуста одна кровать. Стоял, уставший от хлопот, у изголовья пулемет. Впереди в темно-синей мгле письмо лежало на столе. Над неоконченной строкой сгущались горе и покой. Бойцы вставали поутру и умывались на ветру. И лишь на полочке одной остался порошок зубной. Наш экспедитор шел пешком в штаб с недописанным письмом. О, если б вам, жена и мать, того письма не получать!